Поехали! Политики кричат «Ура!» Ведь снова будут выбора И снова каждый депутат Нас держит за электорат Ой, идет голосование Шкора, радикальная партія, Рятуй, Господи, нас от таких защитников, как ото что виступали. не выступали. Ви вже так країну рятували, що ми в Крим втратили в тимчасово. На Донбасі війна, гинуть мирні громадяни, гинуть наші військовослужбовці і все через вас. І тому сидіть і мовчіть, захисники мільярдери. Мовчіть. Віддайте вкрадені бандою Януковича мільярди до бюджету. Ото буде ваш найкращий внесок у справу розбудову навіть сонце не видно і сюжеты далеки от позитивных цветных фильмов на ботинка грязь с пылью И сына может спасти и маза Вовремя палево скинуть Мало тех, кто если что прикроет спину И сила в том, чтобы надеяться на свою силу Для этих псин в синем мы просто быдло И выбор не велит молчать или быть убитым Попытки что-то изменить немало Людей сгинуло по приговору суда Либо через киллера Игры в справедливость в программах любимого Наивно полагать, что с этого будет Хоть какой-то выход Выхода не видно, не ходил на выборы Им все равно на чем клясться на конституции или Библии Они голосят о свободе на митингах Рассматривая страну как фирму Просчитывая прибыль И плевать кто решает Москва или Киев Лучше скажите как прожить На прожиточный минимум О чем вы молитесь В храме Христа Спасителя В сердце столицы Страны третьего мира Эй гражданин начальник Как же печально Видеть державу погруженную в отчаяние И тут без понту врачевать Нас умными речами Мы бы охотно пообщались с вами в чате А пока Кнутые пряники Погоны с печатями Рыбчина за Которую готовы отвечать мы. И пока мы не отвечали, Сторчавшись окончательно, качаем за свое так-то гражданин, начальник. Здесь даже солнца не видно. Говорят, здесь не хвост. Но, но мы, мы в собственном ритме, мутим то, что помогает жить. Сьогодні я приготую м'ясні котлети, вибори по чернігівськи, фаршировані гречкою. Це традиційний рецепт із добіркою безвідмовних та перевірених часом технологій перемоги на виборах. Перший інгредієнт це представник партії Укроп, друг олігарха Коломойського та рейдер зі стажем Геннадій Корбан. Він вирішив привезти у Чернігів. Фури з гречкою. Мовляв, чим більше гречки у котлетах, тим напевно краще. Головне лити побільше води і казати, що це на благо людей, що це лише гуманітарка. От власне, це все зараз і приготуємо. Піплсхави на остяцель політики — не те, щоб його любить. Це політики — щоб що така в помінявшість. Поэтому не боимся креста Царь ставит своих на места И такие, как мы с тобой здесь в роли крепостных крестьян И ждать рестайлинга не вариант Либо покорно в стойло, либо ковылять в кандалах Эй, гражданин начальник